Банан хорошо разминаем вилкой, добавляем одно яйцо, 1 столовую ложку молока и 1 столовую ложку растительного масла. Все хорошо перемешиваем. В чашке смешиваем муку и разрыхлитель, добавляем к сухим влажным ингредиентам 1 чайную ложечку меда и хорошо перемешиваем. Готовим в микроволновке 2-3 минуты, кекс получается вкусный и влажный. Если нравится рецепт, оставьте, пожалуйста, любой смайлик в комментариях.